Сегодня я расскажу вам про человека, который изменил наше понимание Эйнштейна. Он был обычным ребенком и училищным ребенком, и учителя считали, что он не очень способный. Эйнштейн создал теорию относительности, идею, что время и пространство не такие, как мы думаем. Его формула стала одной из самых известных в мире науки. И